Загартувати тіло й дух допоможе велорух саме під таким девізом, 3 квітня в Ізмаїлі на дамбі лебедячого озера відбулись перші міські змагання із велоспорту. Потрійний екстрим. Про те, як все відбувалося, розкаже Марина Талько. тройной экстрим в Измаиле. Согласно условиям соревнований, участникам необходимо как можно быстрее преодолеть дистанцию велокросса, после чего осуществить точную стрельбу по трем мишеням. В случае промаха пробежать штрафной круг 20 метров. После этого преодолеть водную преграду на каяке. Организатором триатлона выступили Центр внешкольной работы и детского творчества, а также Ассоциация велосипедистов Измаила. Сегодняшнее соревнование называется «Тройной экстрим». Они состоят из трех этапов. Первый этап – это водный туризм, надо преодолеть водное пространство на лодке. Второй этап – это велосипедный кросс вокруг Лебяжьего озера. И третий этап – это стрельба из пневматической винтовки по целям. Наши участники разбиты на три категории. Первая категория – это элита, это самые сильные участники. Вторая категория – это аматоры, это которые уже прозанимались около года. И третья категория – это начальная категория, это все желающие, кто имеет справку от врача о состоянии здоровья, позволяющем ездить в велосипедный кросс. В 2016 году пройдет целый цикл соревнований юношеской велосипедной лиги, который состоит из 14 этапов. Велокросс и шоссе – это как бы дисциплины, можно сказать, в велосипеде противоположные. Велокросс, специальные велосипеды называются МТБ или циклокросс, а шоссе – это шоссейные велосипеды. И вот наши участники, некоторые уже сами создали себе велосипеды, купили рамы и за зиму собрали своими руками велосипеды, чтобы участвовать и в шоссейных соревнованиях. Шоссейные соревнования – это другие скорости. Скорости намного больше, чем в велокроссе. Например, на тренировках наши участники показывали среднюю скорость на дистанции 33 км в час. Это довольно много. Пиковые скорости доходили до 65 км в час на спусках. Если взять эти же результаты и сравнить с прошлогодними, то можно сказать, что функциональная Зависимость, уровень функциональный вырос у наших участников почти вдвое. Это очень хорошо и радует. В первых соревнованиях сезона приняли участие 25 спортсменов. Они составили 4 категории – элита, аматоры, командные старты и женщины. Сегодня, 3 апреля, проходит гонка вокруг Лебяжьего озера. Гонка очень интересная, так как в этой гонке находятся три этапа. Первый этап – это переплывать канал на лодке. Потом второй этап – это стрельба. Третий этап – это проезжать два круга вокруг озера. Гонка очень интересная, трасса тяжелая. Желаю всем удачи. По итогам соревнований победители наградили грамотами, медалями и кубками. В категории «Элита» первое место занял Сергей Украинец, второе – Дмитрий Корьяков третье – Владимир Кришталь. Среди аматоров лучшим стал Юрий Масней, на второй позиции – Денис Иванов и на третьей – Александр Константинов. В категории «Командные старты» места разделились следующим образом. На первом месте команда «Чемпион», на втором команда «Золотые колеса-1», на третьем команда «Золотые колеса-2». Среди женщин лучший результат показала Олеся Кадя, на втором месте – Анастасия Узунова. На сегодняшний день в нашей лиге около 100 участников. В нашей ассоциации велосипедистов Измаила уже 350 участников. И мы надеемся, что в мае месяце будет, когда массовый старт, это будет велопарад, то вся гвардия велосипедного Измаила придет на этот велопарад и своим примером покажет остальным, что в Измаиле велосипед может быть как вид транспорта. Марина Талько, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ.